З поверненням на шоу, яке змінило життя тисяч людей у всьому світі. Зараз ви дізнаєтеся, хто з учасників напевно продовжить боротьбу у трійці фіналістів, а хто опиниться у зоні ризику. Зараз найвідповідальніший момент після результату наступного учасника стане зрозуміло, хто першим опиниться під жовтою лінією. Романе, ти наступний. Хочеться виграти. Хочеться. Виграти це шоу. Переживаю, щоб моїм дітям ніколи за мене не було стигне. Минулого тижня ти важив 94 кілограми. Зараз твоя вага. Так, проєкт перетворив на іншу людину. Я повірив у життя, нормальне життя, що можна себе перебороти і можна себе ліпити так, як знаєш, свій організм, як пластилін. Треба просто захотіти дуже сильно. І ти тоді будеш мати, те, що ти хотів. Я дуже сильно захотів, йдучи сюди на проєкт, скинути вагу. Дуже сильно я захотів, і це є, це, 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 це виповнилося, це, це сталося. 90 кілограмів, ти втратив 4 кілограми. Вітуєре, 90 кілограм важив. Ребята, <ривітання> 90. Ні, я не пам'ятаю такої ваги. Все. Молодець! Сімнадцять тижнів проєкту ти схуд на 57 кілограмів. Це сон, це не може бути. Дев'яностой. Мене так. Це просто. Це я навіть не міг помріяти по таку вагу на початку проєкту. Це найбільший подвиг в моєму житті. За 100%. Чотири кілограми це 4,25 відсотка від твоєї ваги на початку тижня. І ти піднімаєшся на друге місце. первая оказываешься за желтой линией. Я не шла с уверенностью, что я пойду в тройку. я надеялась не попасть под желтую линию. Алик, твоя очередь. Я последний шел на взвешивание, и я переживал. Потом, когда вышел на взвешивание, только хотелось быстрее встать на веса и окончить это все. И понять, ты в финале или ты, или ты непонятно где еще. Сейчас ты решишь судьбу свою и Рома. Один из вас окажется рядом с Мартой. Под желтой линией. Олег. Да. Многие участники в тебя не верили. Они считали, что ты не дойдешь до последней недели. Ну, был рыжий, темной лошадкой в принципе, и что? В этом ничего плохого я не видел. Я и шел к своей цели, все равно и шел. Цель была сбросить килограммы. Я остался с 11 человек синих, я остался один. И если я не чемпион и я не боролся, то я должен, наверное, был вылететь еще там после Славика сразу. Что я просто так сюда попал? Просто так ушли килограммы. Не просто так. Я знаю человека, который в меня верил. Остановись на весе. За 16 недель в лагере сваженных ты потерял 53 килограмма. Твой вес на прошлой неделе 106 килограмм. Сейчас ты весишь... там зависла была на 103, там где-то ну, 102, я прекрасно понимал, что я под желтой линией. И потом, короче, сердце чуть не остановилось. после 10 километров так не забивается, как забилось за пару секунд, когда я стоял на, на взвешивании. И просто на эмоции уже ну, не хватило силенок. Сейчас ты весишь 101 килограмм. Ты стал легче на целых 5 килограмм. Чуть-чуточку не хватило, чтобы достичь отметки 100. Такое чувство, желудок прилип к спине, потом так в секунду, оп, и в минус 5 килограмм у тебя сразу падает на весах. То есть оно же постепенно было, но ощущение такое, что у тебя раз и забрали 5 килограммов. Просто вот меня так э -э -э, истянуло. Это непередаваемое ощущение. За 17 недель в лагере проекта ты сбросил больше всех 58 килограмм. <музык> <музык> Самый важный момент. Сейчас мы узнаем, кто вместе с Мартой попадет за желтую линию. Рома или Алик. В процентах на этой неделе ты сбросил 4,71 процента. <связь> Андрей, Олег, вы уже финалисты проекта Зважене, то счастливее. И, наверное, это не последний, скажем, мой рубеж, буду продолжать худеть, потому что есть куда, есть зачем. Вот. И проект дал мне осознание того, что появилось, зачем это все делать. Интересно. Сможешь ли ти це витримати? Сможешь ли пройти всі испытания? Я нацелен скинути найбільше на, на проєкті і выиграть головний приз. Я буду офігенним на фіналі. Рома Марта, ви за жовтої линией. Лише один з вас може увійти до тільки фіналістів. Так тяжело, реально, знаешь, ну... Просто физически, эмоционально, вот, знаешь, такое истощение сумасшедшее. В процентном соотношении я сбросила немножко меньше, понимала, что я уже покидаю проект. Щастить. Вирішить. Україна! Це прекрасно, що це не рішати не ми будемо, а це буде рішати наш Україна. Продовж наступного тижня глядачі голосуватимуть за вас, і той, хто отримає більшість голосів, стане фіналістом проєкту. І продовжить боротьбу за чверть мільйона гривень. Залишився один крок до того, щоб потрапити до фіналу, я опинився в такій ситуації, що не знаю, чи я в фіналі, чи ні. Україна підтримай мене. Я максимально приблизилась к своїй мрії на сьогоднішній день. Це найярке, те, що со мною відбувалося за всю мою життя. І я дуже-дуже дуже вас прошу. Підтримайте мене, будь пожалуйста, Україна. Якщо ви хочете підтримати Романа, надсилайте смс за номером 3399 з текстом 101. Якщо ви хочете побачити у трійці фіналістів марту, надсилайте повідомлення за номером 3399 з текстом 102. Їхня доля тепер тільки у ваших руках. Лінії для голосування відкрито. Але на вас попереду чекає ще одне найважче випробування самостійне схуднення вдома. Лячно, бо не знаю, яким мене там сприймуть. Я ж їду зовсім в інакшому, як сказати, в образі. Не знаю. Але я зважний і щасливий. Мамочки, це не я. Добре, що я не гей, так і сам собі розподобався. Ну що, я? Пацан, їде додому. Мартусь, я щас слово хочу вступити тобі в місце. Хотів би навіть вступити Марті більше. Я йшов на проєкт не за грошима. І дотепер я тут там не за грошима. Я от прийшов собі похудати і провести себе в нормальну форму. Я досягнув своєї мети. Мені не хочеться, щоб мене жаліли. Больше я этого не хочу. Як ну, не для неприємно. Я желаю тобі удачі. Спекулювати тим, що я дівчинка не хотілося б. Я вас обожаю. всіх заюзів. Всі, Всі тримайтеся. будемо.

мне вообще не 25, а 20 рублей. Mm -hmm. Это станет знакомым местом моей жизни. Mm -hmm. Мама мне последние пять лет каждое утро, каждый вечер говорит, ты уже похудел. Ты будешь худеть или еще? Ты собираешься худеть? Или, когда ты уже наконец-то похудешь? Это был каждый день, каждый, каждое утро и каждый вечер в течение последних пяти лет. Как только открою дверь, скажу, вот мама ты хотела, а я вот теперь вот я похудею. Все. Уже хочется дома, потому что дома начинается самая серьезная работа. И мне уже просто не терпится узнать, как это, и проверить себя на самом деле. Потому что я поняла, что дома будет очень сложно. Много искушений. Я ожидаю сейчас увидеть своих близких своих людей, ну, самых близких. Но мне очень интересно, какой будет реакция. Так, на связи. Пока, -пока. Значит, Завтра в <связь> Все, пока. Хочу... Давай. Алик, удачи. Так. Вот как-то так. Ну, все. Удачи. Спасибо, Спасибо. тебе, Андрюша. Я понял, что я сюда уже больше не вернусь. Пока. Он, уходя, мне сказал, я смогу, я докажу тебе, что я смогу. Я говорю, да, да, я знаю. Чтобы все говорите красиво. Я думаю, они очень волнуются и и очень заждались меня. И думаю, что они меня не ожидают видеть таким, каким я есть сейчас. Это, это такие такое такие что я не могу вам передать. Детки мои, доночки две. Я боюсь, щоб не ромка впізнала мою менше. Що вона буде? Вона ж до мене на руки навіть не піде. Як я зараз мене будуть бачити, я навіть не знаю. Я Молодець. Я О, туди є, Що, не я не тобі? А є купіки? Кубики. Нема. Кубики тем больше у меня подкатывало вот это вот чувство, такое, как будто ты прыгаешь сока высоты, и все поджимается и подтягивается вот к Привет. Привет! Чудо было Соскучилась? Разрешаем. У мене і руки тремтіли, і ноги тремтіли, і я держалася з усіх сіл, щоб не заплакати, а сльози самі підвертаються. ну, Це сльози радості, сльози гордості за свою дитину, що він нам доказав. Перший раз житті. Батьку показал свои слезы. Ладно, мама тонкая слеза, но папа да. Слезы стояли действительно, что с него, с такого большого мужика, сделали маленького ребенка. Стояли слезы, да. Таких эмоций я не видел за... За 25 років життя сьогодні. І мене таке чувство, що в мене вірили більше, ніж я всі реально. Він упертий, що якщо він намітив ціль, він буде йти до неї і буде старатися, щоб її виконати і хазяїн свого слова. Він зміг. Come on. Красивый, господи, ты так изменился, мамочка моя рота. Я рада. Ты помнишь, как ты приходил домой, а я тебе всегда говорила, сына, ты похудел. Вот я у тебя приехала с одной мыслью. Че? Не говори мне так больше. Пять лет. Хорошо, хорошо, но ты очень изменился и мне очень нравится. Я очень рада, сыночка. Но ты уже вообще похудел жутко. Я не думала, что у него такая сила воли. Одни кости уже вот таким худым не помню. Честное слово. Но я довольна, что он похудел. Но я бы хотела, чтобы он победил. Тем более, что это мой сыночек. Куда ты сховалась? Кто там есть? Ходи сюда. Что, мамка? Она такие угодюющие, что ходи сюда. Ходи до меня, ребята. Дивись, тата, ты купил. А ты, мамка, куда я Ходи до Ходи до меня. Ходи. Ой, дала. И Руська. Ну что, тата? Мамо, я не знаю. Я за тебе забула. Так, він виглядає на років, я не знаю, 28-29. Так виглядає, він виглядає набагато молодше. Подобається? Так, подобається, дуже добре. Всі думав, що з ним ходити, за руку тримати, щоб його в мене не вкрай. Я просто бачу, що я не даремно пустила його на такий час, тому що це чотири місяці, якби не було двоє діточок, це дуже важко. Я бачу, що це даремно, що я чекала, чекала, я дочекалася того, що я хотіла чекати. Я общаюсь. Я, я тоже счастлив. Дуже. Я не за Богом. А я боюсь. Когда я подходила к дому, у меня все вот в груди настолько, что, я не знаю, очень волновалась. Мне тяжело было глотать тяжело было дышать. Я очень переживала. <связывая> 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 это красная дорожка, это твой, твой Твой путь в новую жизнь. Мы очень рады, что ты решилась на такой поступок. И это действительно поступок. За тебя решительную наша академия твоих друзей решила присудить тебе эту награду. И пожелать тебе всего самого лучшего в новом твоем мире. Это только слезы счастья. Мы все любим Мне подарили Оскара с надписью Марта. Я испытала шок. Такой я ее просто не ожидала увидеть, потому что прошел очень маленький отрезок времени. И, ну, что она так изменится, и потом она даже как-то немного повзрослела. Она стала выглядеть более уверенно. Я дошла до четверки, и я одна девочка. Ура! Поверьте, вы будете мной гордиться, и сейчас только половина пути. Я вас очень люблю. Я уверена, что у нее получится. Я очень рада, и я вообще, я считаю, что вот такую школу надо было пройти. Потому что она меняет людей не только внешне, но и внутренне. Люди, люди начинают чувствовать вкус в жизни, и по марте это очень хорошо видно. На проекте за 4 месяца была прожита маленькая жизнь. И для меня это очень переломный момент. Я чувствую себя живой. Я себя чувствую вот женщиной. Я чувствую себя человеком, который может много. У меня впереди столько всего. И я обещала, я не должна подвести Украину, себя, своих близких. Я сегодня счастлива. Я очень счастлива. За хвилину у шоу Как не повернуть втраченные килограммы? Секреты от диетолога проекту. Як виглядає учасниця першого сезону Юлія Кувшинова? Чи вдалося їй утримати вагу? А рівно за тиждень подія, з якої ви чекали 17 тижнів. Відкритий фінал найвагомішого проєкту України. Фантастичні зміни учасників, в реальність яких буде складно повірити. В прямому ефірі ви дізнаєтеся, кого врятують ваші голоси. Марту. Чи романа и, наконец, найголовніша главная интрига проекту: кто с участников станет победителем второго сезона и выиграет четверть миллиона гривен. Вони доведуть. возможно, все. Украина, когда ты меня увидишь в следующий раз, ты меня не узнаешь. Ты увидишь совершенно новую версию меня. Я буду стройной, красивой и буду весить 60 килограмм. Я буду лучше всех. И неважно, в каком я буду платье, в шортах, в юбке, в купальнике, на каблуках, я к вам выйду красивая, здоровая, а самое главное счастливая. вы меня увидите не просто похудевшую с, с минимум двухзначной цифрой на весах, но и полное счастье сверкающий глаз и очень бы хотелось верить ждущую ребеночку. Я выйду к вам а, человеком совершенно другого формата. Человеком уже сваженным в своих решениях и счастливым в своей жизни. Я твердо уверена лишь в одном, что я не отступлю. С этой дороги я не сойду. Я тебе это обещаю.